Я хочу поздравить мою команду и я горжусь моей командой, что мы сделали действительно большой шаг. Мы выиграли четыре победы. Нам в принципе так-то далось это не очень легко. В первые игры мы очень хорошо выступили из Финляндии, из Германии. А во вторых играх команды уже более подготовились к нам, уже выучили там и наши комбинации, взаимодействия, игроков разобрали. И поэтому как-то было чуть-чуть потруднее намного. Ну а так мы все за победу, мы боремся за нее, и поэтому, видимо, у нас вот получается. Мы готовились месяц-полтора месяца. Как бы немножко накопилась усталость, Первую игру мы сыграли хорошо. Вторая игра была немного тяжелее, конечно. Мы начали нестабильно, неуверенно. Но потом третья и четвертая часть мы собрались и э, взяли в свои руки игру. Самая ответственная была последняя, потому что как бы это было почти за выход в финал уже, выход на Европу. Мы ее отыграли, хотя были там и трудности, и все, но мы сразрали, сражались до последнего. Команда Германии вторую игру начала очень хорошо. Десять очей они забили подряд, и как бы не, мы немного, может быть, были в растерянности, но собрались, и все, все было в наших руках, и мы сделали это. Каждый год баскетбол становится физическим и сильнее у женщин. И да, действительно, я думаю, что у нас команда начала играть жестче, наглее, можно так сказать, да, спортивная наглость. Большой минус, потому что мы не дома, нет нашей публики. Есть несколько человек, которые приходят. Что люди приходили в украинских маечках, держали украинский флаг. Это, конечно, очень радовало и поддерживало в какой-то степени. Очень, когда звучит гимн Украины, как бы у меня аж мурашки по телу, как бы ты защищаешь свой флаг Украины, свою страну конечно патриотически были настроены мы знаем то что наши болельщики нас поддерживают в любом случае здесь дома все смотрят наблюдают за нашими играми поддерживают пишут звонят как бы поэтому нам не так уж и трудно в том году мы играли на чемпионате Европы с Черногорией игра была тяжелая мы проиграли ну, думаю, что в этом году будет намного лучше. И настрой, и подготовка у нас, думаю, что лучше. Настрой мы должны выиграть. Остальное уже как бы мы хотим выйти с первого места, это понятно. Как бы чтобы не было никаких вопросов там. И вот только это, только первыми.